Не, я хочу вынуть у нее челюсть и повесить на стену. Будет круто. Лучше ты поймал что-нибудь съедобное. Я не буду есть этих чертовых акул. А что плохого в акулах? А как ты думаешь, что едят местные акулы? Поразмысли, куда деваются отходы... Ты ничего не заметил? Экспериментов грибов. Граната! Мы его потеряли! Общин. Что здесь произошло? Черт побери, Рон, прекрати! Что? Вон он! Что произошло?
произошло? Вот ты где! Продырявлю твою башку! Это ты! Дерьмо. Сейчас ты умрешь. Я приведу помощь!
Что, еще захотел? У нас небольшая проблема, Джек. Похоже, они заблокировали дверь в центр связи. Это плохо, черт. Что же нам теперь делать? Это рискованно, но думаю, я сумею взломать систему безопасности. Подожди. Тебя засекли. В твоем направлении движутся воздушные морские цели. По моим данным, они появятся с севера. Это просто замечательно. Система безопасности взломана. Джек, быстрее в здание. Тестовый штамм. Эй, кто там ходит? Питание в центр связи подается от генератора. Если ты установишь взрывчатку на баке с топливом, то взрыв будет такой, что от центра ничего не останется. О, взрывчатка. Точно. Только я забыл ее дома. Сейчас не время для сарказма. Ты же профессионал. Наемники расчищают взрывами заросли на острове. Отсмотри, ты сумеешь найти что-нибудь подходящее.